Давным-давно, говорят, это было, когда умер отец, а мать исчезла куда-то. Мальчик 5-6 лет по имени Хаубан остался совсем один. Ходил из дома к дому, вымаливал. Однажды вышел Хаубан в поле. Шел он и радовался каждому роднику, словно озеру, кваканью лягушек, как свадебному гомону. Там повстречал старика Тараула, что пас коров у Иргизбия. Дитя мое, и моя жизнь не сладка, а увижу таких, как ты, и сердце кровью обливает. Пойдем, дитя мое, вон к тому озеру. Может, поймаем на петлю щуку? Эх, Холотай, было бы у меня такое ружье, я бы тоже научился стрелять птиц и не ходил бы голодный. Дитя мое, отец твой был добрым охотником, очень метким стрелком. Помню, было у него хорошее кремневое ружье. Где оно теперь, кто знает. Да, у него была кремневка, но когда папа умер, мама поменяла ружье на холст. Дитя мое, мне уже 60. На, отдаю тебе эту кремневку. Храни как память. Такое ружье одно на весь Урал. Однажды шел он берегом озера и видит, золотая утка плавает. Не задумываясь, прицелился он и подстрелил ее. Егет мой, дичь, что подбита тобой, вовсе не утка, дочь я царя Шульгена. Здесь ночною порою резвилась, плавала я. Царь безмерно любит меня. Умоляю тебя, Егет, меня с водой не разлучай. Что захочешь возьмешь с лихвой. Не чини лишь зло надо мной, скоталь пожелаешь. В тот же час его отец мой тебе отдаст. И мать, и отец всю жизнь свою нищими были в родном краю. Вот сегодня мне в первый раз посчастливилось дичь добыть. Так отпущу ли я тебя сейчас, хоть и стремишься ты уплыть? Это я-то, дочь царя, стану обманывать тебя, пожалев богатства свои, смерть найду ли от своей земли? Озеро — это родной мой дом, птицей златой живу я в нем. Если возьмешь меня с собой, жизни сразу я лишусь, а к себе понесешь домой, в пищу негодную превращусь. Есть у тебя лишь два пути, один из них ты должен избрать. Если ж выбор не сделаешь ты, будешь потом себя проклинать. Отпусти же, Егет, меня, а сам, не оглядываясь, уходи. Разномастными табунами выйдут лошади, ты их подожди. Вызвав бурю над всей землей, выйдет царь табунов, Акбузат, за многомастной скотиной той. Если холку погладишь, он с тобой заговорит. Все благие пожелания он исполнит твоей, Егет. А теперь, Егет, отпусти, дам твоим я должный наказ. Знай, лишь только в царстве воды может счастливо жить Наркес. Красавица, выслушал я тебя. Вот что я скажу от тебя. Если правду сказала ты, отпустить я готов. Быть счастливой в царстве воды, пожелать я тебе готов. Пока я в озеро не погружусь, пока отцу не покажусь, на зов мой с этой тверди земной не поднимется на берег скот. Отошел он немного, и вот слышит за спиной ржание многочисленных лошадей, мычание коров, блеяние овец. Потом вдруг подул сильный ветер, буря поднялась. Когда Хаубан оглянулся, Акбузат только-только высунул из воды шею. Увидев, что Егет оглянулся, белогривый конь вновь скрылся в озере. Дедушка, что это была за буря? Такой никто и не слыхивал, и не видывал никогда. Сынок, на свете много тайн. Когда Акбузат вспоминал своего бывшего хозяина и славных его сыновей Батыров, и, встрепенувшись, бил крыльями, тогда поднималась буря, да такая, что... Тогда Хаубан назвал себя и напомнил о том, что Тараул подарил ему свое кремневое ружье. А села ли кремневка? Цела, дедушка, я ее берегу пуще себя, вот она. Долго после этого подкарауливал Хаубан золотую утку. Месяцы прошли, годы,
И вот однажды, слово за слово, попросил Хаубан старика рассказать ему о владыке озера. Ночь была безоблачная, тихая, но вдруг что-то нарушило эту тишину. Хаубан подкрался поближе, вгляделся. Красавица сыграла шутку, предстала девой, а не уткой. Как сумел ты меня опять в час полуночный отыскать? Красавица, имя свое открой, с любовью буду произносить. Не лучше ли вместе уйти со мной, чтоб семьей одной зажить? Ах, Егет мой, прошу, не шуми, любопытство свое имей, даже домой вернувшись, молчи. Про то, что с тобой виделись мы, девушкам, то, что во дворцах росли, не пристало жить среди людей. Слов не трать понапрасну, Егет. Я тебя так долго искал, полнолуния каждого ждал. Не отпущу я тебя опять, коль даже битву отец свой начнет. Не оставлю страхи пятиться я. Знаю, мой край, что зовется Урал, одного не оставит меня. Услыхав такие слова, задумалась девушка. Что это за Егет, который не испугался даже могущества и славы моего отца? Если здесь твой отец собрал всех париев и девов подряд, если ветра неистовый шкал может вызвать его Акбузат, знает, что сердце не задрожит у меня, как осиновый лист. Пусть по-твоему будет, Егет, клятву такую тебе я дам. Возьму тебя я в свою страну, отец по дышах проживает там. Коль полюблюсь, Неркес назови, сколько захочешь, у нас живи. А не по сердцу станет у нас, на Акбузата сядешь верхом, увлеченный земною мечтой, на Урал унесешься свой. С детства обителью было мне озеро, что зовется Шульген. Я беспечно в нем жила, забот не ведая, жизнь вела. Но случиться беде привелось, ранили меня, когда уткой была. Слово давши себя спасла, обещала Егету отдать все, что может он пожелать. Нашим другом пойми, отец, он вошел ко мне во дворец. Честь по заслугам ему окажи, то, что Батыру по душе преподнеси. А нет, если скупость затмит ему свет, в его страну уйду я к нему. Эта прогулка твоя, видать, оказалась не в добрый час. Никто в стране не рождался у нас, чтобы в царскую дочь стрелять. Не найдется души такой, чтобы метить в тебя стрелой. Отец мой, он явился сюда, потому что словам моим внял. Он за утку принял меня. Если прольется Батыра кровь, скорчится в судорогах тело мое. От его нежных и ласковых слов разорвется сердце мое. Акбузата Егету отдай, удовольствие его испытай. Если сможет коня удержать, пусть на Урал уезжает, в свой край. Желания да сбудутся твои. Все, что хочет Егет, отдам. Повинуясь воле отца, Неркес показал Хаубану все дворцы. Потом прошли они через сад и остановились еще перед одним чудесным золотым дворцом. Егет мой, в том золотом дворце славный Тулпар, наш Акбузат. К тебе пойдет он, став на дыбы, но ты не робей, продолжай стоять. Если захочет легнуть ногой, ты по крупу его погладь. Когда приблизится он к тебе, ты его погладь по спине, вырви из гривы 3 волоска, на руку намотай к себе. 2 других волоска из хвоста на ногу намотаешь себе. Объездил ни одного жеребца. Я, Хаубан, чья страна Урал, человеческий кровь. Я, Хаубан, берегу от врагов. Если ты земной Батыр, если зовут Хаубаном тебя, то среди табунов Тулпар, среди лошадей самый первый я. Если меч ты в руки возьмешь, грива придаст тебе смелость и мощь. Прискочу при зове одном, буду в битве верным конем.